смиреннейшее излияние сердца пред Богом. За что, Господь меня ты любишь, я недостоин жизни и любви. Коль вечности меня погубишь, благословен за это будет ты. Я прах, я пепел, червь земной, лукавый, негодное творение твое, я пред тобой всегда бывал неправым, но возносил уродище свое. Прости, прости, коль хочешь, то очисти, каким ты хочешь видеть, сотвори. Я грязь, я мерзость, я совсем нечистый, на мне ты чудом милость прояви. Коль вы желаешь, то снабди, чем знаешь, я недостоин ни просить, ни умолять. Твори со мною то, что ты желаешь. Мне след только верить, плакать, ждать. Тебе, как лучшему, я все свое вверяю. Твое создание, хоть извратил себя, желаю то себе, что ты мне пожелаешь, но не желаю только бедственного дня. Прости, прости, как просто, не лукаво, тебе безмерную песчинка говорит, какое чудо до песчинки право. Тебя проси, кто так еще творит? Ты изумляешь дивно, удивляешь своим смирением превыше всяких слов, безмерным малому и мерному являешь дар богомыслия, чтоб был он богослов. Таким безмерным, изумительным смирением меня ты просто раздавил и растоптал. Тебя почувствовал всего одно мгновение, но сожалел, что я родился, был и пал. Не быть, не знать, не видеть и не мыслить предел мечтаний боговидящей души. Что помраченный перед Богом мог помыслить? Все помыслы его ума нехороши. Раз сотвори, держащий мироздание, испепели, создавший этот мир, дай и прими мое ты покаяние. Пусть самомнение рассыпется, кумир, что говорить и что просить не знаю, но и молчать перед тобой не могу. Я вижу, знаю то, что погибаю. Ты сам сказал, покайся, помогу. Тебе я верю, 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 верю. Ты всемогущий корень бытия, а я, увы, не равен даже зверю, так низко пал, что кто же нынче я? По жизни тленной, ползая на брюхе, лукаво избиваясь, как змея, к дерьму всегда стремлюсь, подобно мухе, то кто же после этого есть я? Я прыщ на трупе, но и он от жизни, а жизнь я в себе совсем не нахожу. Кто для меня сегодня есть мой ближний, и для чего я в Божий храм хожу? Я не живу, а просто пребываю телесным, мерзким, тленным бытием. По жизни истинной читал, немного знаю, но эта тема есть закрытая из тем. Но боль и смерть я все же ощущаю, невыразимую, мучительную боль. Нулем себя совсем я не считаю, но вижу, что страдающий я ноль. Я пустота, но мучаюсь однако, как может мучиться несущий на земле? Я образ Бога, на мне Бога знаки, но пребываю я в падении и тле. Я смертный, немощный и тленный, разбитый образ Божий на земле. Я бесов раб, и демонов я пленный, слепой калека, пребывающий во тьме. Но Бог чудесный сам меня находит, и к покаянию меня он вдруг зовет. О, как блаженный к мерзкому нисходит, его слова блаженнее, чем мед. И я под взором Бога и опекой вдруг оживаю понемногу, как могу, хоть ощущая себя еще калекой, и изменяя часто бегаю к врагу. Останови, Господь, во мне все то, чем гибну, и пагубные сети бесов разорви. Коль встанешь за меня, я не погибну, трудиться буду до спасения зари. Услышь, прости, покрой, помилуй, хоть не за что, но все же пощади.
Все, что имею, у меня уж сгнило, но лучшее надеюсь впереди. Ты можешь все, чего только захочешь. Меня из праха можешь ты восстановить, тень светлой можешь сделать ты из ночи, грехом убитого ты можешь воскресить. Так возжелай ты мне выздоровления, с тобой к жизни благодатной призови, и коль захочешь даровать мне воскресение, то этой милостью ты мир весь удивишь.